everyone, Max is here. Today I would like to talk about the aviation and the flight simulators. Being a pilot and flight simulators enthusiast gives me ability to see two of those worlds from different perspectives. And basically I would like to talk about how two of these worlds can affect each other, how they are interconnected. It's not a secret that pilots today get their type rating and recurrent training in a high-end, full-motion, level D flight simulators. And right after this training, if you're flying, for example, for private, you can go and fly real thing. So how does it happen that you are ready for the real flight right after the sim? I think it's possible because those simulators are highly immersive. They get you involved into the process. They make you feel that you are flying real airplane. I think this immersion can be achieved in the two main steps. The first step is visualization. You actually can see the cockpit around you, and also you can see the environment right behind the glass of the cockpit. And the second step is the flight control. You can actually feel the airplane flying through the force feedback of the flight control. And the load of the flight control, it's kind of similar that you will get in a real flight. I wouldn't say that the full motion platform plays a huge role in the immersion, because it's really difficult to replicate G-forces you can meet in the flight. Let's talk about the flight simulators dash games that you can run on your own PC, that you can run at your home. I think there was a really big gap between the flight simulators and the real flight in the past. This gap could be seen from the aviation side and from the flight simulator side. It was a bit difficult for real pilot to switch to the desktop flight simulator because the whole world around them has been minimized with the some aspect ratio and has been placed on a flat screen, so it was a bit difficult to them to see how far the object is and what is the height and when they have to start their flaring. And the same story was for the people who come from flight simulators. It took a while for them to cancel this aspect ratio and get themselves into the real world. But nowadays, with new technologies such as VR headset, this gap is getting really narrow. But it is in theory, and to check this theory, I took my computer, took my VR headset, joystick and rudder pedals, and brought everything to the small airport not far away from Moscow. I've gathered the pilots who fly real aircrafts. Some of them don't even have any experience of flying flight simulators, and gave them this VR to try out. So the result was even higher than my very best expectation. Everyone had a feeling that they actually fly an airplane, and they can easily now understand what the distance is to the object, what is the height above the ground, what is the height of the flaring, and they can look around and find the runway, find the place for the base turn. Ну слушайте, как здорово, а? Вот это уже похоже прям. Блин. Вы же ощущаете полет его как не да. Так, как на экране монитора? Вы знаете, у меня прям возникают эти ощущения. Ну, ты мне скажи просто, ты сейчас пока там, скажи, как ты чувствуешь, что ты как бы летишь? О, есть? Да. Есть ощущение? Я прям вижу, причем видно, что хорошо видно дистанция. То есть это... видно, то есть сразу можно, как бы, ну, видишь расстояние до объекта, видишь высоту очень четко. Первое, что отличается от плоского экрана, тем, что... Видно расстояние, потому что... То есть у тебя нормальное бифокальное зрение получается. Да. И, соответственно, можно совершенно спокойно взять и похулиганить. Ну, кстати, очень реалистично. Потому что можно посмотреть в бок. Тут еще как бы вторая фишка, особенно когда летаешь, она сложное пространственное положение. Не, ну похоже на самолет на настоящий. Вообще прям похоже очень. Это что? А давай, ты же поверь. Дешевле. Нет усилий на руле и ощущения перегруза. Ну так, да. Вестибуляр отрабатывает тоже немножко. Ну да, дает тебе ощущения да. Такие фантомные, да? Да. Все, спасибо. Как отдышаться. А, эффект остановки, да? Да. Давайте я теперь чуть-чуть в кабинке смотрю. Давай. Но согласись, вот смотри, с точки зрения, вот ты испытатель, да? Uh-huh. А фактически вот надо, например, полететь там, не знаю, на МиГ-3, на еще чем-то, да? А
согласись, что это такая штука, которая тебе дает понять трехмерную абсолютно кабину, угу, и ты уже, у тебя глаза бегут туда, где ты ожидаешь увидеть эти, да, приборы, да, или еще здесь что-то. Точно так, да. Все, здесь прям привыкание, то, что надо. Откройте фонарь. So using the VR headset with the PC flight sim gives you really high level of the immersion. But there is another key thing is missing. It's a force feedback flight control. Basically, we've got nothing with the force feedback available on the market today since the time from Microsoft Force Feedback and Logitech 940. On the other hand, there are plenty of force feedback devices available for the race simulators. The market is so wide, you can find a cheap device with just the basic effects, and also you can find very expensive device with the high loads, which are very close to the real car. And it is completely different story with the flight simulators. Producers, they are not actually flying airplane themselves. Moreover, they don't even try to get this experience to see how important it is to have a feedback from the control during the flight. Most of the people who are flying flight simulators, they are not familiar how the flight controls behave in a real flight. So we get ourselves stuck in a situation when no one is pushing the market, hoping that it could help by somehow. I've invited Ilya, the head of the VKB joystick production, to have a flight with me on Яковлев 52. Чувствуешь, что у него есть инертность у всей этой системы, да? Да. Не, ну сейчас я вижу, вот он просто болтается, как вот грузик на веревочках. Нет, да, но обрати внимание, что он болтается, но чтобы его перемещать, ты чувствуешь, что ни один джойстик, который легкий, да, он не вот махни сильно из полностью из лева вправо. Это тебе требует усилий, потому что у системы есть момент инерции. Педали поперемещай, да, то есть, естественно, никакого центра нигде, ни в какой помине там, в принципе, нет. Слушай, ну, расходы такие большущие. Так. Слушай, ну вот, вот, и вот. Или так вот, ну, а ноги что, мешают, так, опираются. Да, так да, происходит. Не в каждом... Здесь не, еще и рут тоже. Да, вот, да. Не все вращения. Влево, например, тяжелее вращать, потому что у тебя будет рука упираться в ногу, а нога в рут. И, соответственно, влево ты не можешь дать полный расход руля по элеронам. Понимаешь? То есть это есть такие нюансы, как... Это жизнь. Да. Причем, если ты начинаешь топорную делать одной рукой, то когда ручка срывается, то потоком рули подсасываются в другую сторону, а тебе нужно не дать им туда засосаться, так скажем. Поэтому... Ну, то есть еще и держишь, да? Да. Вот видите, он... Если ты поделаешь быстрые энергичные вращения, так, то... ну, или хотя бы просто перекладки по крену. Так. То ты почувствуешь, как ручка, она немножко подпроваливается, потому что центр ездит туда-сюда, в зависимости от положения элерона, в зависимости от местного обтекания. Помни мне, пожалуйста, с чего ты начал. И главное, почему. Вот смотри, у тебя же был рабочий нормальный джойстик Автоберер 2. Да. Зачем ты из него сделал половой, не побоюсь этого слова, джойстик напольный? Зачем? Изначально, вот что тебе не дало покоя, почему ты решил сделать? Нет, это не вопрос точности, это вопрос эргономики. Потому что так оно было. Не, где было? Ну, смотри, у тебя был джойстик. В реальности. Вот. Я сейчас задаю тебе этот вопрос не случайно. Ты же это сделал. Почему? Ты хотел, чтобы было как в реальности. Что с тобой случилось потом? Почему ты начал думать про какие-то кнопочки, как вот эта ручечка? Это все важно. Это все важно, но когда ты уже сделал основной, general control, да, когда ты сделал основное, в какой момент ты забросил, так сказать, и ты решил не... Ну, сказать, не думать о натуральности процесса, а типа просто работать на то, что можно продавать. Нет, про натуральность думаешь, ты зря. Здесь не то, что если было можно продавать, совершенно другое делать. Нет, давай. Что можно продавать, вот оно на всех полках супермаркета, $15 лежит. Microsoft Force Feedback, которому уже лет, не знаю, сколько, который 20, как мы сказали, 20 с лишним лет. Но. Это настольный джойстик с Force Feedback, который имеет... Но его изначально целью было что? Изначально его целью было создать эффект, не эффект, наверное, да, и иллюзию работы ручки настоящего аэроплана, да, то есть без загрузки он просто болтается, с набором скорости он становится более загруженный, более упругий. Почему ты отмел эту идею? Потому что реализация не очень хорошая.
Вот они нормально не сделали, потому что форс-фидбэк джойстику не может вот так вот толчками работать. Когда моя верпильская карьера была там, где близко к пику, мы целым сквадом переходили на этот джойстик, когда один его расчухал. Он был офигенно точный, самый точный на тот момент. Он давал прекрасное ощущение обратной связи при правильном программировании со стороны симулятора, а это я в тот момент сделал. И у нас все пилотажники, которым было очень важно прецизионно крутить фигуры, переходили именно на него по этим причинам. Потому что мягкая загрузка, прекрасная точность и офигительное усилие. Самоделки надо заказать хотя бы десяток таких же устройств. Вот я буду первый тур. Так, первых будет на самом деле много, но просто человек не верит. А не верит он почему? Потому что он, не летая, строит джойстики. Да? То есть, потому что джойстик на самом деле он из разных веществ. И должна быть нормальная электроника, и дизайн должен быть. И ручка должна быть нормальная. В этом ты лучше всех. Вот, и... Докажи нам, что ты в джойстике лучше всех, понимаешь? Макс, я пошел делать джойстик, выпусти меня. Ладно, сейчас так и быть. Посмотри мне, чтобы это не пустые обещания, а то не покажу, как выпуститься. I really think that using flight simulators along with the VR headset and the force feedback control could give not only the high immersion to all virtual pilots, and also could help during the real flight training. Thank you very much for watching. See you next time.